Здравствуйте, меня зовут Буката Аня, и я приветствую вас на моем канале. Начну с того, что я принимаю участие в ярмарке мастеров на фестивале Кульбаба, который будет проходить с 28 июня по 1 июля в селе Патриотовка Сумской области. Для этой ярмарки я готовлю несколько изделий из дерева, и сегодня хочу показать одно из них. Когда-то давно наша мастерская производила полуфабрикаты деревянных шкатулок. У нас осталось несколько примеров и деталей от них, и я решила пустить их в дело. Вот эти две крышки будут основой моего нового изделия. Также я буду применять вот эти рейки, которые образовались при изготовлении фигурного штапика. А теперь давайте посмотрим, как я это делала и что из этого получилось.
Большое всем спасибо за просмотр. До свидания.